Всем привет, дорогие подписчики! Сегодня мы поиграем в режим командный бой на карте Ангар. Я вот решил создать свой канал, естественно, группу ВКонтакте. Буду записывать видео, обзоры, все. Это пока что начало, первый раз делаю, так что, ну вы поняли. Вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вот у меня уже спрашивают в стриме. Ну ладно. Естественно, вот расскажу вам про Ангар. Карта небольшая, но хорошая для медиков, как вы видите. Я вот, естественно, вот по какой цели решил создать канал на YouTube, группу. Вот. Так, мне тут пишут уже. Ну что сказать, ребят, я первый раз делаю, так что я не знаю. Я пробую. Конечно, я тоже волнуюсь. Сейчас попробуем поиграть по тактике, вот так скажем, не лезть. Это моя первая игра вот с видео. Так что, ребята, слышно. Сделали нам мне флаг. Кстати, ребят, скоро будут стримы. Я, наверное, собираюсь сделать стримы про карты, обсудить про Warface новые звания, средства ликвидации и многое другое интересное. Так что скучать не будем, буду видео почаще заливать, как смогу. Просто у меня учеба. А пока все нормально играют ребята. Дона мало. Первый раз такой на пабликах Ангара. Ну, да. Делаю минус 2. Набивать снайпер. Сейчас мы попробуем поиграть по тактике Элиза. Посидим. Ну я доволен своей игрой. Первый раз играю, ребят, медиком. Непривычно играть. Но скоро и буду штурмовиками. Меня вот так скажем зажали. Моя
команда еще выигрывает, интересно, с таким минусом. Вот. Кстати, про Бинелли нового вьюга я могу рассказать. Она ваншотная, ребят, только смотря какой пинг. Пинг решает вот и FPS, и пинг, так что... У кого пинг 2 или 3 палки и маленький FPS, то лучше не стоит играть в игры. У вас никогда не будут ваншоты идти. Но говорят, в новом обновлении будет еще добавлен новый урон. Получше будет проходить урон. Я надеюсь, увеличат на хотя бы одну палку. Красный пинг, 2-3 палки, урона нет. Но должны что-то сделать, как снайпер убивает. Ну ничего, не расстраиваемся. Да, вот. Минус 1. Ну. Да, ребята вроде спокойно играют и гудят не зон. Минус 3. Нас убили. Далее минус 3 или 4, я не читал правила, ребят. Буду в скором времени новые ролики. Я решу, откуда еще и кого снимать. Ну а пока просто стрим с подписчиками, игра, обзоры. Да, пацаны. Что ж, игра заканчивается. Все подходит уже к концу, ребят. Ждите новые видео, подписывайтесь на мой канал. Не прощаемся, еще увидимся. До новых встреч, ребят.
все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь.